Здравствуйте, дорогие друзья, с вами сегодня канал Тимур и Некит. Вот Некит, вот. Ну хотя бы мы с друзьями, вот еще. Ну да, стой, подержи камеру. Сейчас я зажгу костер. Сейчас я нужную приправу сделать, чтобы лучше разгорялось. Надо, это вообще отстой. Так, пацаны. Давай я подожгу. Нельзя это в коем случае делать дома. Не повторяйте это дома ни в коем случае. Да, и за нами, пожалуйста, не повторяйте, это очень опасно. Я себе вот из этого, и мизинчика сделал вообще стейк сегодня. Но потом они остужились, потому что я посидел немного дома. Если нас будут ловить, мы быстро валим. Да, мы быстро прячемся. Либо либо он туда вот. В траву он туда. Да, или он туда убежим, или вообще куда-нибудь туда на площадку заныкаемся. Да. Давай подожгу. Наш дом. Покажи им наш дом. Вот наш громадный дом. Московская 55. Да. На, подожги. Давай, а ты подержи камеру. Да, подожги. Есть, конечно. Сразу подкладывай, надо рукой прижать. Так, стойте. Ветер, стойте. Ветер. Стойте. Некий туда. Подождите. Ага. Охренеть. Вы видели? Это был просто let's like. Да, ставьте за это лайк. Да, пожалуйста, поддержите нас лайков, потому что это очень опасно. Подписывайтесь на канал, Да. пишите комментарии, жмите на колокольчик. Пацаны, стойте, ребята, если вы не волнуйтесь, то я поменяю имя, потому что со всеми друзьями, вот. А другие видео будут на другом имени, Тимур и Некит, вот. О, все, мы подожгли. Хорошо. Не надо, все, дуть не надо. Да, стойте еще раз. Так, Некит и Женя, отправляйтесь за яблоками. Отправляйте за яблоками. Да что не разжигается, давай. Камеру подержи. Сам подержи. Давай я подержу. На, подержи. Да. Стойте, рукожопы. Нужно Да не надо рукожопом называть. Вот Вадим. который Вот. поджигает. Вот Женя. Который должен идти за яблоками. А вот Тимур, а Женя самый смешный. Жене 8 лет, а нашему Вадиму 9. А я вообще дохнуть. О, вот, видите? Это как будто лава, когда вы будете видеть. Все, стой. Вот огонь. Тихо, тихо. Стой, пусть разгорится. Да, разгорится. Отпустите. Все, ложи. Все. Пацаны, дай камеру. Зацените. Зацените. Если что, Зажигалку дай. Жди. Отдай зажигалку. Стой. Не надо подходить, зажигалку отдай. Сейчас, стой. Ты что делаешь, дебил? Ты всю бумагу смял. Да ты зачем всю? Да, он всю снял. Вот эту одну снимай. Сейчас, стойте. Так, сейчас я сделаю кое-что. Хотите, я сделаю факел? Не надо, я сделаю факел. Так, ложу. Так, стойте, друг от пепла может поджечь. Пацаны, мы сейчас пойдем, наверное, вот сюда, в лес, ну, за тыблоками, и возьмем это факел. Наш новый факелок. Стойте. Вот наш факелок. Я вот здесь подожду. Разгорается, ложи. Не надо бумагу еще. Не надо еще бумагу. Не надо, дебил. Можно и это, но бумага нельзя. Стой. Так, вот, смотрите, отходите дым. Ребята, ставьте лайки, ребят. Траву. Смотрите, стойте, ничего. Мы на заброшке, ребята, вот. Ставьте лайки. Мы на стройке и на заброшке. Вот и на стройке. Да, стройка, вот наш дом здоровенный, Московская 55. Вот там площадка, вы 57 этажей. 57. 20.
Ой, 55. А у нас 57 во всех подъездах. 57 этажей. Если все подъезды Какой этажей? Стойте, блин, камушек подброшу. Так, дайте мне вот эту палочку. Стой, ничего не трогай, Женя. Я дымоган делаю. Так, Это бумага осталась. Уходим, а то провоняем. Да, кстати, там ветки. Нарывай. Не надо. Там не вода, там Стой, песок. дай. Быстрее туши песком. Не надо. Мы сейчас Сюда. Сейчас, стойте. Да. Жгу. С угла. Все, она уже продыряет. Все, отходите. Блин. Все. Ну слышишь? Все, теперь ждем. На, Тимур, живо. Ставьте лайк, огромный лайк. Ставьте, если вам нравится 10 лайков. А если такое необычное видео, то 1. 12 Да, сейчас время. Сейчас время 19 часов 50 минут. Вот мы вот это снимаем. Все, короче, тушим. Нет, Туши песком. догорит. Щас Да, догорит. догорит. Пусть. Пока вот здесь вот это. Сейчас, стойте. Догорит все. Кидайте как больше травы. Это даст это еще больше. Да, быстрее. Хворост. Все, давай туши. Что не надо, сейчас все прогорит хорошенько. Я затушу. Я хворост принял. Да не надо больше. Все, это последнее. Фу, ну и вон же. Отходите. Че он на меня летит дым? Раз, два, три, тушим. Теперь тушим по-бырому. Уйди, я ногой затопчу. Стой, хватит. Стойте. Песок всегда поможет. Да, Это как вода, только лучше. Вот это закопаем, все. стойте. Позыкаем. Так, есть еще уголь, да. Вот это я уже стушу. Ну надо все, ребят. Мы уже потушили огонь. Темно. Вот. Если хватит, то сегодня опять заснимем видео с зажигалкой. Так, Вот. это И все. оставляем здесь. Да, вот бросили все. И всем удачи, и всем пока.